Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Всякий раз, когда я нахожусь в поездке в Турции, я покупаю себе бублики семиты. И сегодня хочу с вами приготовить эти легендарные булочки. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Первым делом мы пропустим через сито муку. Муки я отвесила 500 грамм муки может пойти больше или меньше, поэтому муку всегда с осторожностью добавляю. Просеиваем, насыщаем кислородом. И так, чтобы комочков не было. Все 500 грамм пропустила через сито. Добавляю одну чайную ложку, у меня маленькая ложка, соли. Все хорошо смешиваем. Делаем углубление. Сюда же отправляем 2 столовые ложки сахара без верха. Добавляю 8 грамм сухих дрожжей. Если у вас свежие прессованные, 3 раза больше. 20-21 грамм. Сюда же добавляем 250 миллилитров теплой воды. Нам нужно дрожжи активировать. Сахар великолепно с этим справляется. Все хорошо смешиваем. Нам надо, чтобы сахар растворился. Кристаллики сахара растворились. Сюда же добавляем растительное масло. У меня здесь 4 столовые ложки. Все сразу не добавляем. Немного оставляем на конец замеса. Тесто будет лучше собираться. И сейчас все соединяем. У нас тесто должно быть мягкое, но хорошо держать форму. То есть оно должно быть плотное, но не очень тугое. Поэтому всю муку сразу не добавляем. И начинаем вымешивать тесто вода у меня была тепленькая вода обычная ее не нужно разогревать где-то градусов 30 взяла воду из-под крана простую водопроводную воду и добавила туда немножко горячей воды вот такое должно быть тесто хорошо держит форму и сейчас мы сюда добавляем остаток растительного масла и завершаем замес еще где-то минут 5-6 вымешиваем Клейковина должна хорошо раскрыться, поэтому вымешиваем. Вот такими подкручивающими движениями нужно. Потому что все-таки бублики турецкие, семиты, это хлеб. Его можно подавать и с первым блюдом, и с супом, и на завтрак с медом, с джемом, со сгущенкой. Как вам нравится, с повидлом. Посмотрите, какое у нас тесто. И мягкое, хорошо держит форму. Потому что мы его потом будем еще вымачивать. Поэтому оно должно форму держать хорошо. У меня ушло 500 грамм муки. Подкатываем его в шар и отправляем в емкость. Емкость смазываем любым маслом растительным. У меня кукурузная, без запаха лицевую часть. И дадим расстояться тесту при комнатной температуре 1 час. Каждые 30 минут делаем обминку. Выпускаем углекислый газ для лучшей ферментации. И посмотрите, какое у нас тесто. Расстоялось великолепно. Выкладываем его на поверхность. Выкладываем на рабочую поверхность. делим на две части и каждую часть еще на 4. Я буду взвешивать. Итак, у меня получилось 10 шариков по 86 грамм. А в прошлый раз, когда я готовила, была другая мука. Вот о чем обычно говорим, что мука может отличаться. Тогда у меня была мука Gold Medal, а сейчас мука Макфа. И вот я взвесила 862 грамма, вышло все тесто и хотела разделить на 8 кусочков, но получилось по 108 грамм. Это слишком большие семиты будут. Хотя я люблю большие, но все-таки будем готовить все-таки традиционные, классические семиты. Поэтому 10 штук по 86 грамм получается. Каждый кусочек теста скатываем в шар. Так пальчиками помогаем и ладошка придает округлую форму. Абсолютно здесь мука не нужна. Достаточно того масла, которое у нас было и сверху то, что мы немного его маслом покрыли растительным. И вот так скатываем каждый кусочек теста в шар. Выкладываем заготовки на тарелку, либо под нос, как вам удобно. Если вы себе возьмете за правило, что после каждой манипуляции тесто должно обязательно отдохнуть, у вас выпечка всегда будет получаться. Накрываем пленкой, для чего мы даем расстояться тесту? Потому что если вы не дадите хотя бы минут 10 отдохнуть тесту, оно будет амортизировать, то есть собираться. Резина вам будет тесто, и вам будет сложно его раскатывать или продавать форму. Поэтому дадим 10 минут в таком положении расстояться. И сейчас на среднем огне нам нужно обжарить кунжут. Кунжута у меня здесь 150 грамм. Может понадобиться 120. Никуда не отходим, постоянно помешиваем, потому что средний огонь может пригореть. Кунжут должен быть обязательно прожаренным, тогда семита особенно вкусны и ароматны. И, конечно, вкус кунжута – это особенный вкус. Очень люблю выпечки кунжут именно. Итак, вот у нас уже практически все готово. Очень вкусный жареный запах. Так, чтобы весь кунжут прожарился. Сковороде не оставляю, так как сгорит. Выключаем. И сейчас пересыпаем в емкость, где будем как раз таки обваливать семи. Все, снимаем с огня. Шарики расстоялись. И сейчас берем по два шарика и начинаем работать остальное закрываем лицевой стороной выкладываем можно раскатывать так легче и сейчас в плотный вот так вот подкатываем по такому методу делается и багет и хлеб обязательно нужно плотно прижимать и сворачивать в такой жгут Защипываем края. И вот это у нас одна заготовка. Откладываем в сторону. Итак, следующее. Сначала придавливаем, а потом можно раскатать. Ни муку, ни масла использовать не нужно. И сворачиваем, чтобы пустот внутри не было. тогда получается сверху корочка, а внутри мякиш очень волокнистый и красивый. Итак, заготовки готовы. Выкладываем на тарелку. И также 10 минут им нужно будет полежать прийти в себя, прийти в чувства и будем уже дальше работать. Также накрываем пленочкой. Где-то 150 мл воды обычной, комнатной температуры, водопроводной, выливаем в емкость и сюда же добавляем мед. Мед где-то 50-60 грамм. Я буду на глаз. Обычно семиты вымачиваются в пикмезе. Это такой виноградный сироп, концентрированный, хорошо уваренный. Либо по-нашему патока. Я патоку не нашла. Вот у меня есть мед. И вот мы сейчас все смешиваем. Желательно брать мед темного цвета. Тогда отлично получается. Еще немного добавляем. Они не будут у вас приторными. Они будут с красивым колером темным. Жидкость выливаю в емкость, в которой будет удобно вымачивать с небольшими бортиками. Итак, у нас заготовки расстоялись. Берем по одной заготовке и начинаем разделывать. Остальное закрываем. Выкладываем на стол и начинаем прокатывать от центра к середине. Нам нужно раскатать жгут где-то длиной 70 сантиметров. Вот так раскатали. Я обязательно измеряю. И сейчас вот у меня получилось 70. Скручиваем. Вот так в разные стороны скручиваем, и у нас получается красивый жгут вот такой плетеный. И нам немножко нужно его зафиксировать, вот так, потому что он, видите, возвращается на, на место. Амортизация происходит. И сейчас мы с вами вот так вкладываем. Берем в руки и прокатываем аккуратно. Вот так у нас получается. И прижимаем, фиксируем. Сухой простень постилаем пергаментной бумагой и наши заготовки выкладываем. Они будут еще немного расстаиваться. Обязательно накрываем пленкой. Пузыречки, они будут сейчас лопаться. Лучше измерять, чтобы для вас это было. Потом не было неожиданностью. Прокатываем. И соединяем. Все делается легко и просто. Дадим расстояться минут 25. Итак, наши все заготовки готовы. Сейчас мы их будем обваливать в медовом сиропе и обваливать в кунжуте. Окунаем, так, чтобы наши заготовки полностью вот так промокнуть в сиропе. Я беру две вилочки и выкладываю в кунжут. И так проделаем с каждой заготовкой. Выкладываем вот так, крутим, чтобы вся серединка хорошо схватилась. И вот так обсыпаем немножко вот так растягиваем, будет очень красивый рисунок. И выкладываем на противень. Вот так. И вот сейчас можно их немного подправить, слегка расширить. Накрываем пленкой и дадим расстояться 25 минут. Итак, бублики расстоялись. Мы сейчас отправляем в хорошо разогретую духовку выпекать будем при 190 градусах 15-20 минут. Включаем вверх-низ. Смотрите по особенностям вашей духовки. Итак, дорогие друзья. Наши бублики с семиты готовы. Они получились очень вкусные. И на завтрак, и просто к обеду или ужину. Они просто замечательные. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк. Поддержите наш канал лайком. Для нас большая мотивация. Ваша подписка, комментарии и лайки. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.